Ну да, вот она опять воды набрала. Довольно тихо стирает, это микрофон просто видно записывает шумы какие-то посторонние. Такие вот дела. Итак, мы подключили ее тут в сифон, чтобы не воняло канализация. Такие вот пироги. Не, машинка приятная, нормально. Ну, вот сифон зажурчал. Ну, все, в общем, сливает воду. Посмотрим, как будет работать.